Мотору открываем капот. Думаю я, что здесь нету гидроупоров. Да, нету. Безальтернативный во всех комплектациях: трехцилиндровый литровый турбодвигатель, 100 лошадиных сил. Крутящий момент по-разному. Если будет в комплектации с механической коробкой пятиступкой, ступкой то крутящий момент 160 ньютон метров. В варианте с вариатором крутящий момент 140. 8 ньютон-метров, где-то примерно такие цифры. Есть кардиан, именно производят его на этом же заводе, Самака, с дизельным 1.5 К9К. Есть такой кардиан. Если вы спросите, а где же дизель, они есть, они существуют. Но в Украину к нам его не привозят. Если хотите К9К и современное Рено, то это новый переднеприводный Renault Duster Есть комплектации с дизельным К9К мотором. Впереди Макферсон, сзади балка, с противотуманный фонарь, скрытый. Его так сверху не видно, вот когда присел посмотреть под автомобиль, то вот такой вот противотуманку видишь. Клиренс очень таки хороший, как для кроссовера. 210 миллиметров, это очень таки хорошо, кому нужен Автомобиль высокий, то Кардиан именно для вас. Кстати, также незаметно сверху, что есть противотуманки. Правильно они расположены внизу, правда, наверное, будут забрасываться грязью, но это светодиодные противотуманки идут, и они очень-таки ярко светят. Также помогают в дороге. Рено не изменяет своим традициям. Джойстик управления мультимедиа полностью стандартный. Привычно будет для владельцев Рено. Тут без изменений. И в полной комплектации мы имеем адаптивный круиз-контроль и все помощники, которые возможны. Автоматическое торможение перед препятствием. Помощник э, есть слепые зоны. Ну, это уже та, которая полная комплектация. То, что в средней и в минимальной комплектации, можно зайти по прайсу, посмотреть. На сайте Рено там все понятно описано. Кстати, складываются же задние спинки. В итоге мы получим около 1300 литров объем багажника. Можно одно сиденье оставить, чтобы ехал сзади пассажир, например, или два оставить, а одно сложить, петельки такие. И мы получаем хороший объем. Перевести что-то.